Собака оставалась у могилы своего хозяина несколько дней, а когда люди наконец узнали причину, то были потрясены до глубины души. Похороны всегда очень грустная церемония, как для людей, так и для домашних питомцев умершего, которых обычно забирают родственники или отдают в приют, чтобы они смогли найти свой новый дом. Однако в этот раз все произошло совсем по-другому. Немецкая овчарка по кличке Купер с юного возраста служила в полицейском управлении. Здесь собака встретила своего будущего проводника, 32-летнего офицера Джона, который на тот момент отслужил в полицейском подразделении лишь 2 года. Человек и пес быстро нашли общий язык и отлично сработались в паре, дополняя и поддерживая друг друга. Джон настолько сильно привязался к Куперу, что забрал его к себе домой, чтобы лично заботиться о четвероногом питомце. С этого дня полицейский и его лохматый друг не только каждый день вдвоем верно несли службу, но и с радостью вместе возвращались домой после тяжелого трудового дня. Однажды вечером диспетчер сообщил всем полицейским по рации о попытке ограбления. Преступники пытались украсть деньги и ценности из жилого дома, но их спугнул появившийся владелец. Джон оказался ближе всех к месту преступления и тут же помчался на вызов. Полицейский успел заметить, как 2 грабителей скрываются в ближайшем лесу. Остальные патрульные машины были еще в пути, так что Джон был единственным, кто мог остановить убегающих преступников. Полицейский выпустил Купера из автомобиля и приказал ему взять след грабителей, а сам побежал следом за ним. Вскоре Джон услышал голоса преступников поблизости, что заставило его выхватить пистолет из кобуры и приказать собаке сесть на землю, в ожидании его следующей команды. Через несколько метров полицейский увидел силуэт преступника и приказал ему остановиться. Злодей застыл на месте, а Джон достал наручники, собираясь его арестовать. В этот момент полицейский почувствовал острую боль в правом боку. Это неожиданно появившийся второй грабитель ударил его ножом. Услышав крик хозяина, Купер смело бросился на преступника с ножом и заставил его выронить оружие на землю. Второму злодею едва удалось освободить сообщника из мощной пасти пса, ударив его большой веткой дерева. После чего оба злодея поспешили скрыться в лесу, услышав поблизости вой приближающихся полицейских сирен. Тяжело дышащий после удара Купер поспешил к хозяину, который тихо стонал, истекая кровью. Пес начал громко лаять, чтобы привлечь внимание только что добравшихся до леса полицейских. Благодаря этому полицейские быстро нашли тяжело раненого Джона и повезли его в больницу. К сожалению, рана оказалась слишком серьезной, и он скончался прямо на операционном столе. После смерти хозяина верный пес свернулся калачиком в углу и никак не реагировал на команды кинологов. Полицейские посчитали, что лучше всего будет передать опечаленную собаку семье Джона, которая наверняка сможет вернуть ее к жизни. На похоронах Джона собрались все его коллеги и товарищи из полицейского управления. Купер также присутствовал на печальной церемонии. Когда гроб начали опускать в землю, пес громко завыл, словно призывая своего хозяина вернуться и крепко обнять его, как в старые добрые времена. После похорон печальная вдова Эмма обратила внимание, что Купер куда-то пропал. Женщина догадалась вернуться на могилу супруга, где лежал свернувшийся калачиком пес. Эмма долго пыталась уговорить Купера пойти вместе с ней домой, но тот наотрез отказывался подчиняться и не двигался с места. В итоге женщина решила оставить питомца в покое и вернулась за ним на следующее утро. Вот только ничего не изменилось. Купер был полон решимости остаться на могиле любимого хозяина. Шли недели, а пес будто поселился на могиле Джона, лишь ненадолго убегая куда-то по ему одному ведомой причине. Эмма постоянно приходила на кладбище, чтобы принести верному ПСУ свежую еду и воду. Однажды на могилу Джона пришел его друг и коллега Итан. Увидев знакомого полицейского в форме, Купер впервые за долгое время проявил активность. Он начал громко лаять и бегать вокруг полицейского, будто пытаясь ему что-то сказать. Наконец Итан догадался, что пес просит его пойти следом за ним. Видя сильную обеспокоенность собаки,
Мужчина на всякий случай достал пистолет и побежал следом за устремившимся куда-то псом. Через несколько километров Купер без всякой видимой причины стал невероятно агрессивным и бросился на какого-то мужчину, который от неожиданности рухнул на землю. Его спутник, увидев это, хотел пнуть пса ногой, но подоспевший Итан, угрожая пистолетом, приказал ему положить руки за голову и лечь на землю. Итан арестовал обоих мужчин и доставил их в участок, где оказалось, что это те самые грабители, которые убили Джона. После задержания опасных преступников Купер вернулся на могилу хозяина и громко заскулил, словно он дал знать погибшему товарищу, что выполнил свое обещание разобраться с его убийцами. Когда Эмма в очередной раз пришла на кладбище, Купер согласился пойти вместе с ней домой и, наконец, признал женщину своей хозяйкой. Эмма с удовольствием заботилась о верном и смелом питомце и каждый раз брала его с собой, когда шла на могилу мужа. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания!